Привет, народ! Меня зовут Кэти. Если у вас есть брат или сестра, то, скорее всего, вы могли подозревать родителей в том, что вас любят меньше, чем вашу сестру или брата. Часто эти подозрения оказываются фальшивыми, но точно не в моем случае. Вы скажете, что я просто накручиваю себя. Но вот вам примеры. Месяц назад наша семья ходила в ресторан, чтобы посидеть и пообщаться по душам и вкусно покушать. С первого взгляда все хорошо, так ведь? Правда, ходили они туда без меня. Они забрали мою сестру Риту со школы, поехали в ресторан, и меня не то что не взяли, меня туда даже не позвали. А я узнала об этом потом, случайно. Дальше был еще один случай. Мы с Ритой спим в одной комнате, и уже несколько раз подряд родители звали Риту к себе и часами с ней о чем-то разговаривали и смеялись. А я тихонько подслушивала. Ну и последний случай, от которого я вообще была в шоке. Так уж сложилось, что мы с сестрой учимся в разных школах, и родители все время заезжали за нами. Сначала за Ритой, а потом за мной, потому что им от работы ближе ее школа. Так вот, несколько дней назад они забыли за мной заехать. Понимаете, родители забыли заехать за своим ребенком. Меня просто шокировал этот факт, и я впала в депрессию. В этот день я вообще не пришла домой. Они мне звонили всю ночь, но я не брала трубку и просто сидела на лавочке и рыдала. Я считала, что у меня просто нет семьи, будто я сирота. Ночью я не смогла сдержаться от сна и просто уснула на лавочке. Проснулась я там, где не ожидала. В полиции. Открыв глаза, я увидела перед собой заплаканное лицо мамы, небольшую седину на волосах отца и лежащую на своей руке руку сестры. Они меня забрали домой. Всю дорогу мы молчали и просто ехали в машине. Когда мы приехали домой, то родители меня не ругали, а просто спросили, почему я не дождалась их возле школы. Я рассказала им свою теорию про то, что они меня не любят. Они слушали, и у мамы опять появились слезы. И она сказала мне, что я глупенькая, раз так подумала. А почему они ходили в ресторан без меня? Они Риту звали к себе и не забрали меня со школы, подумала я. На что мне дали четкое объяснение, от которого я действительно назвала себя дурой. Мои родители и сестра неспроста не звали меня с собой. Они просто готовили для меня сюрприз к предстоящему празднику, моему 18-летию.